Добро пожаловать на канал Hard Reset Info. Сейчас я вам покажу, как на Fitbit Ace 3 можно установить будильник. Заходим в приложение Fitbit на нашем телефоне. Далее нажимаем на профиль. Нажимаем на наши часы. Нажимаем будильник. Добавить новый будильник. Далее добавить новый будильник. И выбираем, во сколько будет играть будильник. Пускай будет 6 утра. Нажимаем повторять и выбираем, в какие дни недели. Нажимаем сохранить. И, естественно, включаем будильник. Надо провести синхронизацию, чтобы будильник включился. Он включился. И чтобы выключить, снимаем просто галочку и выходим. На этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а также посещайте наш сайт hardreset.info. До скорых встреч!